Красота. Пытаемся домой. Вот тут такие вот экстремалы. Вот Богданчик приехал. Я как раз разменял 200 гривен тебе. Говорю, один чай, пожалуйста. О, Хорошо. Замещаешь приятность полезность. Да. Так. Может, что ну что, как впечатление? Как обык, как? А? Ты хочешь здесь вот? Или внизу уже? Может, внизу уже. Да. Я боюсь, просто там уже, наверное, упаковываться будет. А, ты же что -то? Да. Ну давай, не а нас? Давай, на черной трассе. <сих> что, думаешь, проехать так, поснимать? <сих> ну, по черной. <сих> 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 не, не по черной. Я же черную не хочу. Давай я сейчас запишу так. Ну, если я упаду, я буду спокойно ехать. Вот. Ну, лыжники, сирог немного бы, мав тут уже красный часто. Девушек фоткали ну, что тут, интересно вот так ну, не конце Одной рукой снимать, вдруг а все остальное дрейф. Ох, какая красота, вот такая Вот такой вот будет свет черный, вот мы объехали его. Тут я, наверное, поспокойнее буду ехать, потому а что там обледенелый участок, спешить уже некуда. девушки какие-то сейчас мы их подрежем какие-то ребятки ну а о чем меня и возникает вот это леденелые участки не очень приятные Тут скоро снимал. Ну что расскажешь? А ты по черной ехал? Ну, я так поснимал. Оп, дорожка. Кто-то звал меня. А, а он и Олег Короче, сейчас будем раздеваться. И домой в Киев.